Храп – очень неприятная проблема, поэтому стоит узнать его причины и способы предотвращения. Знаете ли вы, что храп передается по наследству? Генетические факторы являются основной причиной храпа у 70% людей. Наверное, вы не раз слышали о случаях, когда храп одного члена семьи не дает возможности отдохнуть остальным. Звуки, издаваемые храпящим человеком, могут быть очень громкими и неприятными. Поэтому стоит выяснить, откуда эта проблема и как от нее избавиться. Исследователи обнаружили, что 3 основных фактора имеют наибольшее влияние на то, храпит человек или нет. Человеку достаточно наличия одного из них, чтобы увеличить вероятность того, что он начнет храпеть. Основные причины храпа – это лишний вес, курение и употребление алкоголя. Если вы не хотите беспокоить себя или свою семью, начните обращать внимание на форму своего тела, пищевые привычки и образ жизни. Обязательно бросьте курить и ограничьте употребление алкоголя. Это не только избавит вас от храпа, но и улучшит качество вашей жизни в целом. Другие факторы, вызывающие проблемы с дыханием во время сна, также могут включать аллергию или инфекции дыхательной системы. Вот почему некоторые люди храпят только зимой или весной, после чего летом их храп стихает. Это связано с тем, что инфекции верхних дыхательных путей и заложенный нос – это в первую очередь зимние простуды. Весна, в свою очередь, пора опыления различных растений и связанных с ними аллергии. В сочетании с этими факторами риска это становится простым объяснением того, почему человек храпит. Вы, наверное, знаете, что люди, спящие на спине, храпят гораздо чаще, чем спящие на боку или на животе. Это один из самых известных факторов о храпе. В следующий раз, когда вы пойдете на ужин с родителями, обязательно спросите их, не храпит ли кто-нибудь из них. Почему? Храп передается по наследству. 70% храпящих – дети храпящих родителей. Склонность храпеть также может быть унаследована от дяди, тети или бабушки с дедушкой. Периодический храп может быть следствием инфекции и заложенности носа или истощения после тяжелого рабочего дня. Еще одна особенность храпа заключается в том, что с возрастом он может усиливаться и становиться все громче. Совершенно случайное открытие показало, что храп можно успокоить пением. Это открытие сделала руководитель хора из Великобритании, муж которой много лет храпел. Она посоветовала ему начать петь хотя бы по 20 минут в день, а также обратилась к врачу, который порекомендовал ему дополнительные упражнения. После 3-месячного исследования с участием 20 добровольцев выяснилось, что пение укрепляет голосовые связки и горло, благодаря чему облегчает проход потока воздуха и исчезает проблема храпа. Люди, которые храпят, часто не хотят в этом признаваться. Конечно, есть и такие случаи, когда людей беспокоит собственный храп. Широко распространено мнение, что мужчины храпят чаще, чем женщины. И это верно, хотя разница не так велика, как может показаться. Фактически храпят примерно 40% мужчин и 30% женщин. Так что будьте осторожны, прежде чем выбрасывать своего партнера из спальни, поскольку он может быть не единственным человеком в ваших отношениях, который храпит. Хотите больше статистики? 45% взрослых храпят хотя бы раз в неделю, а 25% даже 2-3 раза в неделю. Храп связан в первую очередь со взрослыми людьми, но может быть и такое, что храпит ребенок. Тогда стоит обязательно обратиться к врачу. Это может быть признаком гиперактивности или дефицита внимания у ребенка. Храп человека может достигать 50-100 дБ. Это шум, который может быть произведен, например, отбойным молотком. Неудивительно, что если ваш партнер храпит, вам хочется как можно скорее сбежать в другую комнату, так как лежа в одной кровати, кажется, что вы находитесь на стройке. Исследователи подсчитали, что во время сна с храпящим партнером в течение жизни человек теряет до 2 лет сна. Храп приводит к таким последствиям, как перепады настроения, раздражительность, проблемы с концентрацией внимания или ночные кошмары. Более того, каждая из этих проблем может даже способствовать распаду брака. Многие пары, в которых храпит один человек,
обычно спят в разных спальнях, и эксперты предупреждают, что это может быть причиной развода. Пока что исследования не показали тесной связи между местом рождения человека и храпом, но некоторые ученые говорят, что итальянцы храпят чаще всех европейских народов. Так что если вы собираетесь в отпуск в Италию, возможно, вам лучше вооружиться берушами или убедиться, что стены вашего отеля достаточно толстые. На этом все. Спасибо за просмотр. Оставляйте комментарии, ставьте лайки и не забудьте подписаться. Всего доброго, до свидания.